В этом году лето началось с капитального ремонта лицеев города Тараклия. В лицее имени Ивана Вазова проводится капитальный ремонт двух больших объектов. Это пищеблок с обеденным залом, а также кадетский корпус, где ремонтируется 5 классных комнат. Обновляется полностью электрическая сеть. В каждый класс будет иметь свое направление. У нас будет компьютерный класс, у нас будет класс комната отдыха, класс биологии, химии, физики, класс учебный и класс хореографии, где учащиеся могут себя полностью проявить и раскрыть свои навыки и талант. В пищеблоке лицея ведется ремонт, начиная от электрической сети, канализации, стен и водопровода, заканчивая новой мебелью обеденного зала, который будет окрашен в современные приятные тона. Новое оборудование также займет свое место. Это духовые шкафы, большие плиты, электрическая мясорубка и многое другое. Даст возможность нашим поварам работать и делать различные блюда, которые будут предоставляться нашим учащимся. Оба объекта, как кадетский корпус и пищеблок, конечно, необходим, потому что в пищеблоке все устарело, и оборудование, и сами стены, и сама канализация, водопровод. Поэтому хотелось бы, чтобы действительно было все на современном уровне. Здание лицея имени Олимпии Панов было построено в 1924 году. По словам директора лицея, санузлы давно требуют капитального ремонта. Конечно, на тот период они были единственными во всем районе внутренними туалетами. Сегодня, конечно, они уже не выглядят так, как они должны выглядеть, всем тем санитарным требованиям, которые есть. И, конечно же, мы вышли перед районным советом с вопросом о решении данного вопроса, потому что этими туалетами пользуются не только наши дети, но и все дети района, когда приезжают к нам на Олимпиады, и во время бакалавра тоже. По словам подрядчика, уже несколько дней как ведутся ремонтные работы по замене всех санузлов лицея. Работы планируется выполнить в течение 60 дней. Работы будут вестись практически без выходных, чтобы мы успели, потому что их много туалетов, выполнена, скажем, система отопления, система подачи воды, и это создает нам проблемы, потому что надо все это демонтировать, заново перепаивать. Но я думаю, что мы по срокам справимся. На строительно-монтажные работы лицеев были выделены средства из бюджета школьного компонента районного совета. На Вазов на весь ремонт у нас было выделено 1 696 160 лей. Это выставлено на тендер. Ну, естественно, по итогам тендера сумма меньше. Ну, а по Панову у нас там ремонт санузла, вот я сказал, 476 тысяч, и плюс 60 тысяч было выделено на ремонт системы отопления, частичная замена батарей. Ученики должны учиться и учиться в комфортных условиях. Ну а пока ремонт еще не закончился, у учеников впереди летние каникулы. За это время они успеют отдохнуть и с новыми силами вернуться в стены лицея.